Hola, somos nosotras de nuevo, Xenia y su pequeña ayudante Elisa. Como veis, Elisa hoy se puso muy seria y ha cambiado su vestidito que llevaba partituras a un vestido negro más serio. Uy, pero ¿qué hace? Pero el lacito musical todavía queda aquí. Lo que pasa es que ella me pidió un par de días de descanso y ahora me dijo que era para pensar. Y pensando, llegó a la conclusión que sí que quiere estudiar violín. Y ahora sí que lo quiere estudiar seriamente. Así que aquí tenemos a Elisa y aquí tenemos a violín. Y como os habíamos prometido hace un par de días, vamos a contaros sobre la historia del violín. Y si queréis ver la pequeña historia de cómo Elisa intentaba aprender a tocar violín, lo podéis hacer en mis redes sociales. Dejaré los links en la descripción del vídeo. Pues la historia del violín es muy interesante porque es muy antigua. Remonta a los tiempos de Bizantia, a los tiempos de Egipcio y la verdad es que hay varias versiones de la genealogía, digámoslo así, del violín, porque se dice que había un instrumento árabe llamado rebab, del que con el tiempo provino el violín. También hay versiones de que violín es un pariente lejano de la guitarra española. Lo que sí es cierto es que el nombre de violín tiene conexión con la palabra violino, una pequeña viola en italiano, porque había una viola grande, viola de gamba, y había viola de mano, viola de braccio en italiano. Las cuerdas de violín estaban hechas de tripas de animales. Ahora mismo ya casi no se hacen de tripas, se hacen de metal. Y la cuerda en mi, la más aguda, se hace a veces de oro. Lo que es muy interesante es que la clave de sol, antes en la antigüedad, se llamaba la clave de violín. Así de importante era el violín para la cultura musical, para la creación de esa cultura. Y el violín es muy, pero muy extendido en la cultura folclórica de diferentes países. Y eso se debe a los jesuitas y franciscanos que junto con la religión extendían también la cultura musical por los países como Brasil, Argentina, Chile y tal. En esos países ya había instrumentos parecidos al violín, instrumentos rudimentarios, pero por su forma parecidos al violín. Y con el tiempo se refinaban, se hacían más bonitos, digamos, y se introducían en el folclore de cada país. Por ejemplo, en Chile, en la isla de Chiloé, hay una especie de violín chileno que se usa muchísimo en la música folclórica. También en España hay músicas folclóricas en las que el violín tiene un papel muy importante. Y lo que es muy interesante es que el violín ha dado un amplio abanico de oportunidades para los escritores, poetas y gente creativa para escribir novelas, canciones y demás cosas en las que se menciona el violín, porque es un instrumento romántico y es muy propenso a crear situaciones, digamos, interesantes desde el punto de vista de la narrativa imaginaria y no tanto. Bueno, también me gustaría decir
que hay versiones de la genealogía del violín que la remontan a Ucrania, Rusia y Polonia. Pero como no sé qué tan ciertas son esas versiones, solamente las he leído en las fuentes rusas, pues por ahora no las voy a mencionar. A lo mejor algún día haremos una segunda parte de este vídeo y hablemos de esto con más tranquilidad, con más detalle. ¿Qué más? Bueno, a mí la verdad es que el violín me encanta, me evoca unos sentimientos entre tristeza e inspiración y creo que es un instrumento muy interesante y en realidad estoy muy contenta de que Elisa ha decidido intentar aprender a tocar violín, a ver si lo logra y a ver qué melodías va a tocar. Bueno, ahora diré lo mismo, pero en ruso. Por lo menos intentaré porque hay muchísima información y a lo mejor no voy a poder recordarlo todo. Здравствуйте, это снова мы, Ксения, девушка, которая выучила испанский язык по латиноамериканским теленовелам, и ее маленькая подруга Элиса. Сегодня Элиса у нас очень серьезная девушка. Не зря она у меня попросила 2 дня отдыха. Вот она переоделась, надела темное платьице и оставила свой музыкальный бантик. А все почему? Потому что она решила серьезно заняться изучением игры на скрипке. Не знаю, насколько ее хватит, потому что терпения у нее не так уж и много. Ей все время хочется танцевать. И если она будет играть, наверное, будет какие-то веселые мелодии выбирать и для того, чтобы разучить, и для того, чтобы исполнить. Ну а пока мы с Лизой хотим немного вам рассказать об истории скрипки. Скрипка – инструмент очень древний, даже невозможно точно сказать, когда именно она появилась, потому что во многих древних культурах, даже в египетской культуре и в византийской, есть инструменты, похожие на скрипку. Но в основном считается, что одним из прародителей скрипки был такой арабский инструмент, как ребаб. И этот инструмент распространился по Европе во времена арабской экспансии, арабского владычества. Также есть версии, что, может быть, матерью скрипки была испанская гитара. Одно можно сказать точно, что слово скрипка, по крайней мере, на испанском, виолин, произошло от виолино, итальянского слова, которое означает маленькая виола, потому что есть же еще виола да гамба и виола да брачо. И самыми лучшими скрипичными мастерами также считались итальянцы. В общем-то, струны для скрипки и раньше делались из кишок животных. Сейчас это уже практически не практикуется, но смычок по-прежнему делается из конского волоса. По крайней мере, в России и в Монголии это так. А струны делаются из металла, и струна, отвечающая за ноту ми, иногда даже делается из золота. Скрипка играла важную роль в фольклорной музыке разных стран, и этому мы обязаны таким монашеским орденам, как иезуиты и францисканцы, потому что вместе с католической верой они распространяли в странах, куда они несли свет веры, еще и музыкальную культуру, организовывали музыкальные школы. А так как во многих странах уже были рудиментарные фольклорные инструменты, напоминающие скрипку, это только помогло быстрейшему превращению их в скрипку, обретению ими более конкретной формы и так далее. Скрипка по-прежнему играет важную роль в фольклорной музыке многих стран. Например, в аргентинском танго очень важна скрипка. Также скрипка делалась из древесины дерева пернамбуку, которое произрастает в Бразилии. В Бразилии даже есть штат Пернамбуку. Потом настолько распространилась скрипка по всему миру и по Европе, что практически было истреблено это дерево и запретили делать из его древесины скрипки.
Как я уже сказала, лучшими скрипичными мастерами считаются итальянцы и одними из лучших музыкантов-скрипачей также издревле считаются итальянцы. В общем, скрипка – это инструмент, который вдохновляет многих писателей, многих артистов, художников на создание различных произведений. Очень есть много романов, фильмов, в которых действуют или скрипачи, или скрипки. Может быть, о похищениях скрипок, может быть, об изготовлении скрипок. Очень-очень много различных произведений. Мне кажется, этому можно даже посвятить отдельный выпуск наших бесед. Ну, а пока мы заканчиваем с Алисой, мне показалось, что в русской части я немного больше рассказала, чем в испаноязычной, но так уж получилось, возможно, будет когда-то вторая часть. А если вы хотите посмотреть фотоисторию о том, как Алиса пыталась научиться играть на скрипке и что из этого вышло, то это можно сделать в моих соцсетях, я в описании видео оставлю ссылки. Еще раз вам спасибо большое за просмотр. Hasta luego, hasta la próxima.